Так, автономка. Это разъем на насос. Вот в таком виде провода. Как их сфокусировать? Зажаты были вот в этом месте, где вот резиновая прокладка. Так, погоди. Ага. Вот она деформирована. И там провод был зажат при сборке. Такой нюанс. Насос перестал работать. Скорее всего, здесь перегорело. Сейчас буду вскрывать. Надо греться, а не везти обратно к производителю горелку. Короче, вот такие дела.